Дело под вечер зимой, и морозец знатный. По дороге столбовой едет парень молодой, ямщичок обратный. Не спешит, трусит слегка, лошади не слабы, да дорога не глотка, рытвины, ухабы. Нагоняет ямщичок вожака с медведем. «Посади нас, паренек, веселее доедем!» «Что ты, с Мишкой?» «Ничего, он у нас смиренный, лишний шкалик за него поднесу, почтенный». «Ну, садитесь». Посадил бородач медведя, сел и сам, и потрусил полегоньку Федя. Видит Трифон кабачок, приглашает Федю. «Подожди ты нас часок», — говорит медведю, — «и пошли». Медведь смирен, видно, стар годами, только лапу лижет он, да звенит цепями. Час проходит. «Нет, ребят, то-то выпьют лихо, но привычные стоят лошаденки тихо». Свечерело. Дрожь в конях, стужа злее на ночь, заворочился в санях Михаил Иванович. Кони дернулись, стряслась тут беда большая, рявкнул Мишка, понеслась тройка, как шальная. Колокольчик услыхал, выбежал Федюха, да напрасно не догнал, экая поруха. Быстро, бешено неслась тройка, и не диво, на ухабе всякий раз зверь рычал ретиво. Только стон кругом стоял, «Очищай дорогу, сам Топтыгин генерал едет на берлогу!» Вздрогнет встречный мужичок, жутко станет бабе, как мохнатый седачок рявкнет на ухабе. А коням подавно страх, не передохнули, верст 15 на весьмах бедные отдули. Прямо к станции летит тройка удалая, проезжающий сидит, головой мотая, лазит вывернуть кольцо. Вот и стала тройка. Сам смотритель на крыльцо выбегает бойко, видит ноги в сапогах и медвежья шуба, не заметил в попыхах, что с железом губа, не подумал, где ямщик от коней гуляет, видит барин-материк, генерал смекает. Поспешил фуражку снять, здравия желаю, что угодно приказать, водки или чаю. Хочет барину помочь Юрке старичишка. Тут во всю медвежью мощь заревел наш Мишка, и смотритель отскочил, Господи помилуй. 40 лет я прослужил верой, правдой, силой, много видел на тракту генералов строгих, нет ребра, зубов во рту не хватает многих, а такого не видал. Господи Иисусе, небывалый генерал, видно в новом вкусе. Прибежали ямщики, подивились тоже, видят, дело не с руки, что-то тут негоже. Собрался честной народ, все село в тревоге. Генерал в санях ревет, как медведь в берлоге. Трус бежит, а кто смелей, те потехи ради жмутся около саней. А смотритель сзади струсил, издали кричит. В избу не хотите, Мишка вновь как зарычит. Убежал смотритель. Оробел и убежал. И со всею свитой 2 часа в сенях лежал генерал сердитый. Прибежали той порой ямщик и вожатый. Вразумил народ честной Трифон бородатый. И Топтыгина прогнал из саней дубиной. А смотритель обругал ямщика скотиной.